Недавно задумалась о взаимосвязи внешней красоты с человеческой гордостью. Предлагаю вашему вниманию одно из моих стихотворений, и очень интересно, что вы думаете по этому поводу. Он был моделью совершенства, и в полноте его блаженства в прекрасном облике слились отвага, мудрость, храбрость. Ввысь стремился образ идеальный. В Эдеме был он дома, и реально огнем и ветром серость побеждал. Не знал лишений, но он пал. Он предал, возомнил себя творцом. Он оказался подлецом. Он мудрость хитростью убил. Любовь на злобу он сменил. От красоты закралось в мысли желание править миром, жизнью. Зло во вселенной зародилось, а в душах гордость появилась. Как молния упал с небес твой трон, на землю свергнут был когда-то он. Гордость правит миром зла.